Привет, друзья! Рад вас всех приветствовать на своем канале. Вот, получилось у меня сегодня выбраться в лес. Наверное, почти месяц не было, ну так, редкие вбросы фотографий, да, мои. Вот, особенно не было никакого контента, ни обзоров, ничего. Вот, был выбит из строя вирусом, поэтому почти месяц вот так вот, ну, получилось так, проболеть. Вот, и сегодня вот так погода на плюс пошла, все опять растаяло. И ну, все так сложилось, что в принципе ни снегопада, ни дождя, и поэтому очень захотелось выбраться в лес. Говорю, почти месяц, наверное, не был. И прям вот захотелось пойти попить чайку, посидеть возле костра, пожарить сосисок. В общем, ну, обычные походные дела. Вот, и еще повод какой. Сегодня был выбраться в лес у меня. Это повод попробовать потестить свою новую пилу. Вот, вот такая пила. Пришла она ко мне из Японии. Вот, это не реклама каких-то там наших магазинов. Вот, объясню почему. Пила называется Silky Big Boy. Вот, можете погуглить, посмотреть. Вот это компания японская, которая с 2019 года, по-моему, она занимается производством ручных пил. У них там более 100 наименований. И их пилы считаются, то есть, одни из самых лучших в мире. Вот, чтобы вы просто уровень немножко понимали. Вот, это не значит, что эта пила какая-то прям супер-пупер такая, да, но эта пила одна из лучших вот в данном сегменте, наверное, на сегодняшний день. То есть это как пила для аутдора, будем так говорить. То есть что я в это слово вообще вмещаю, вот именно аутдор, да, как в моем понимании. Это там будь то поход, будь то охота, будь то рыбалка, то есть все, что связано с приготовлением костра, либо там, если вы там на лабаз, например, залазите там, да, где-то ветки подпилить, что-то там. Вот, либо быстро соорудить там что-то такое, там, да, там для костра. Вот, в общем, все, что связано с нахождением человека на природе, где-то в лесу, на реке, неважно, где вы находитесь, пила, которая не занимает много места и которая имеет очень легкий вес, я считаю, что эта штука вообще незаменимая. То есть я вот до этого брал просто ножовку обычную, если мне надо было что-то попилить, я быстро распилил там и все. Либо там, если для печки щепочницы, то я брал там совсем там маленькую такую раскладную пилу садовую. Вот ей быстро напилил, в печку там накидал, там нужно вот такие, да, там маленькие, и все. Но все-таки ножовка это ножовка, эта штука не компактная. Маленькую не возьмешь, от нее смысла нет, от мелкого совсем зуба, да. А большая все-таки имеет некоторые габариты. Поэтому как бы пришлось обдумать вопрос покупки именно складной пилы. Почему заказывал именно в Японии? Заказывал я через eBay. Цена с нашими магазинами, с российскими, получилась это практически в 2 раза. То есть, к сравнению, вот эта пила обошлась мне в 2 с копейками, там 2,5 где-то вот так. И доставка была, по-моему, рублей 800. Это, в принципе, 800 рублей вот через eBay. Это я просто к сравнению скажу. У нас 800 рублей до меня. Это если я буду заказывать, наверное, ЕМС первого класса, там, да, там что-то из Москвы. Вот примерно будет та же самая сумма. Просто чтобы вы понимали. И при всем том, что эта пила стоит там 2500, например, да, вот у японцев, у наших перепродавцов, да, она стоит 5 с лишним. И вот недавно смотрел 6 с лишним тысяч. Вот без пересылки. Это вот ее чистая цена. Просто, чтобы вы понимали. Ее характеристики, прям вот, чтобы прям все такие доскональные, это вы можете посмотреть там на любом сайте, открыть там ссылки Big Boy 2000, и все там это самое будет написано. Поэтому я не хочу вот в это вдаваться, я просто расскажу
в общем, мои впечатления, вот, и, ну, вообще, вот, что я увидел, когда я открыл посылку. То есть посылка пришла, вот эта пила была просто в такой, в пластиковой прозрачной, в такой упаковке. Вот, упаковка была в пупырку в обычную закручена там. Вот, и тут всякие там эти были эмблемы, логотипы бумажные такие, да, чехол. Вот, сама пила, вот она, по-моему, если мне память не изменяет, 41 сантиметр она в сложенном виде получается. Вот, раскладывается она вот таким образом. Вот, фиксатор захлопнулся. Здесь есть еще один дополнительный такой защитный кожух, как вот обычно на большинстве пил, ну вообще на большинстве пил. Вот такой аппарат мы имеем. Замок здесь очень хороший. Вот, можно также менять на два положения, то есть если вам удобно пилить, вы можете пилить так, причем пилить можно даже двумя руками. Вот. Рукоять сама алюминиевая, а сверху идет вот такая резиновая на нее как бы накладка, напайка, там даже я не знаю, как это, ну, объяснить. Вот. Но очень приятно на ощупь, то есть пила не скользит, и то есть ей прям пилишь, прям в руке вот она сидит прям очень хорошо. Здесь сам замок, здесь отверстие под темляк, это если у вас, допустим, там что-то соскакивает, вы можете сюда вставить шнурок, вот, одеть на руку и пилить, и также вот он у вас будет. Или если вы где-то вдруг лезете на дерево, там ставите тристенд, к примеру, там, да, там, или у вас работа там где-то на лабазе, на таком, да, на стационарном, к примеру, и чтобы пила там не упала у вас из рук, также вы одеваете шнурок, там раз, подпилили что-то, залезли, подпилили, все, она у вас там отпустили, все, она у вас болтается, вы дела сделали, опять там раз, то есть, и, ну, короче, поняли, разберетесь сами, вот. Теперь замок. Замок имеет два положения, одно положение у нас вот, а следующее положение у нас вот такое, вот. То есть это вот если вам удобно. Мне вот так пилить, допустим, неудобно, поэтому я от этой идеи отказался. Но как бы я вот видел, что есть люди, которым вот именно вот так удобно пилить. По особенностям пиления. Вот, я сначала попробовал, было, ну, немножко непривычно. Во-первых, потому что она очень хорошо, она очень прихватистая, она очень хорошо пилит. Но в силу того, что все-таки это толщина у лезвия небольшая, вот, бывает так, что она чуть-чуть начинает играть, поэтому здесь как бы нельзя увлекаться и отпускать ее, то есть чтобы она у вас, ну, сильно выходила, да, поэтому при вот толчке вперед рукой, да, вот может так получиться, что, то есть самые усилия нужно делать не когда вы проводите вперед, а когда вы находите назад. Вот именно когда вы тянете назад, вот делать именно такое нормальное усилие, чтобы она прям вгрызалась. Еще что интересно, интересно то, что зубья имеют трехгранную заточку и зубья все закаленные. И закаленный именно грамотно. То есть тут нет такой синьки, вот как на наших пилах там на большинстве, да, когда видно, что там, я не знаю, чем там они, там автогеном они там прям, то есть прям вот край весь синий, там бывает черный даже. Здесь очень грамотно, тут то есть все вот кончики прям видно вот. Ну прям очень здорово, прям, ну нельзя чего-то прям такое сказать, что где-то какой-то косяк. Вот я пока не нашел. Вот. Здесь фиксатор. На данную пилу, на данную модель, вот, да, Big Boy 2000, на нее имеется вот два вида пил. Вот у меня одна, в комплекте как бы всегда одна идет. Дополнительную всегда можно заказать. То есть в одной идет зуб такого размера там, и следующий там есть вид зуба, он идет там поменьше, такой покороче. То есть, ну, соответственно, это вот, хотя там говорят по кости, там еще что-то, но это, как я понимаю, это для разной древесины. То есть там для сырых, как бы там деревьев там, да, либо там для сухих, если вы там на костер пилите. Вот мне кажется, в этом вся разница. Фиксатор откручиваете, то есть снимаете пилу и ставите новую, все, и дальше поехали. Вот, по цене еще что хочу сказать, что цена пилы целиком, да, она практически равна цене полотна. То есть вот я посмотрел немножко по ценам на eBay, там, да, у разных продавцов, везде примерно это все дело одинаково. И что хочу сказать, что цена полотна, допустим, она 2200, к примеру, цена пилы идет 2500, 2600. А полотно само, одно полотно, 2200. Вот, то есть, чтобы вы понимали, о чем речь. По сути, как бы вот рукоять, она никакой цены не имеет, это 200-300 рублей. Поэтому вот так, друзья, пила работает прям очень-очень здорово. Не знаю, сколько она прослужит там, что.
потому что про это как бы в ютубе особо никто не говорит. Там просто полно обзоров. Вот и все. То есть человек купил, там попробовал, попилил что-то или ходит там какое-то время. А вот именно конечный результат, там сколько вот прослужила она там у кого, ну я пока не нашел. Поэтому буду все смотреть на личном опыте и, конечно же, с вами потом поделюсь. Потому что, ну, мне самому интересно. Но именно как инструмент, прям вот я очень рекомендую. И причем вот этот вариант, именно Silky Big Boy 2000, как по мне, он самый оптимальный. Там вот из примерной линейки есть Silky Katana Boy, да, это вот такой меч, ну, катана бой, да, понимаете? Это вот такая вот, наверное, пила, вот она раскладывается там просто здоровая. И там вот я видел даже в инстаграме, там на официальной странице Силки, там, по-моему, вот такое вот бревно, вот без преувеличения, вот такое бревно, именно катана боем, там один японец распиливает секунд за 20, за 21. Представляете, просто вот к сравнению. Вот он просто двумя руками, вот он вот этим поступательным движением, он вот такое бревно, прям вот этот кругляк, он его прям вот так срезает. Просто чтобы вы понимали о качестве этого инструмента. Почему это считается, этот инструмент считается одним из лучших в мире. Вот. И еще есть один вариант, он немного поменьше, он называется Silky, хотел сказать Big Boy, Silky Gom Boy. Silky Gom Boy это чуть покороче, вот, если кому-то там нужно под одну руку. То есть здесь под две руки, вот, да, можно пилить. Та она больше под одну руку. И она покороче. Это если кому-то надо что-то покомпактнее. Поэтому я думаю, что если кому-то будет интересно, просто на eBay посмотрите, сравните цены с нашими магазинами и посмотрите на eBay. Я думаю, проблем с этим нет. Вот, если вы любите походы, охоту, там еще что-то, и вам нужен инструмент легкий, как раз вот когда габариты, вот они, весы, габариты, когда они решают, это вот, ну кто в теме вообще, они как бы понимают, о чем я говорю. То есть, когда вес большой, и вы идете куда-то далеко, там, да, там, и вам важно, чтобы у вас был инструмент для каких-то дел, я думаю, что вот это вам вполне подойдет. Все, друзья, всем спасибо. Вот. Пишите комментарии, вот, если что-то кому-то интересно. Какие-то, может быть, обзоры, там еще что-то рассказать. Вот. Я поэтому попробую все учесть для дальнейших каких-то видео. Вот, может быть, с кем-то что-то там поделюсь. Поэтому все, друзья, всем спасибо, всех обнял, пока, всех жду в комментариях. Всем пока.